деревня, где скучал Евгений, была прелестный уголок. Там друг невинных наслаждений благословить бы небо мог. Господский дом уединенный, горой от ветра огражденный, стоял над речкой вдали. Пред ним пестрели и цвели луга и нивы золотые, мелькали селы здесь и там, стада бродили по лугам, и сени расширял густые, огромный запущенный сад, приют задумчивых дриад. Один среди своих владений, чтоб только время проводить, сперва задумал наш Евгений порядок новый учредить. В своей глуши, мудрец пустынный, ерем он барщиной старинной, оброком легким заменил. И раб судьбу благословил. Зато в углу своем надулся, увидим в это страшный вред его расчетливый сосед. Другой лукаво улыбнулся, и в голосе решили так, что он опаснейший чудак. В свою деревню в ту же пору помещик новый прискакал и столь же строгому разбору в соседстве повод подавал по имени Владимир Ленский, с душою прямо геттингенской, красавец, полный в цвете лет, поклонник Канта и поэт, он из Германии туманной привез учености плоды, вольнолюбивые мечты, дух пылкий и довольно странный, всегда восторженную речь и кудри черные до плеч. Богат, хорош собой Ленский, везде был принят как жених. Таков обычай деревенский, все дочек прочили своих. За полурусского соседа взойдет ли он, тотчас беседа, заводит слово стороной, о скуке жизни холостой, зовут соседа к самовару. А Дуня разливает чай, ей шепчут: «Дуня, прими чай!» Потом приносят гитару, и запищит она: «Бог мой, приди в чертог ко мне золотой». Но Ленский, не имев, конечно, охоты узы брака несть, с Онегиным желал сердечно знакомство покороче свесть. Они сошлись. Волна и камень, стихи и проза, лед и пламень не столь различны меж собой. Сперва взаимной разнотой они друг другу были скучны. Потом понравились, потом съезжались каждый день верхом и скоро стали неразлучны. Так люди, первый каюсь я, отделать нечего, друзья. Чуть отрок Ольгою плененный, сердечных мук ее не знав, он был свидетель умиленный ее младенческих забав. В тени хранительной дубравы он разделял ее забавы, и детям прочили венцы, друзья, соседы, их отцы. В глуши под сенью смиренной, невинной прелести полна, в глазах родителей она цвела, как ландыш потаенный, незнаемый в траве глухой ни мотыльками, ни пчелой. Меж ими все рождало споры и к размышлению влекло племен, минувших договоры, плоды наук, добро и зло, и предрассудки вековые, и гроба тайны роковые, судьба и жизнь в свою череду, все подвергалось их суду. Поэт в жару своих суждений читал, забывшись, между тем отрывки северных поэм. И снисходительный Евгений, хоть их немного понимал, прилежно юноше внимал. Всегда скромна, всегда послушна, всегда как утро весела, как жизнь поэта простодушна, как поцелуй любви мила. Глаза, как небо голубые, улыбка, локоны льняные, движение, голос, легкий стан – все в Ольге. Но любой роман возьмите и найдете верно ее портрет. Он очень мил, я прежде сам его любил, но надоел он мне безмерно. Позвольте мне, читатель мой, заняться старшей сестрой.